Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его. Очищающего вся беззакония Твоя, исцеляющего вся недуги Твоя, избавляющего от истления живот Твой, венчающего Тя милостью и щедротами, исполняющего во благие желания Твое, обновиться, яко орля юность Твоя. Творя милостыни, Господи, судьбу всем обидимым, сказа пути своя Моисею и сыновом Израилевым, хотения своя. Щедрый милостив Господь, долготерпеливый, много милостив, не до конца прогневается, ниже век враждует, не по беззакониям нашим сотворил есть нам, ниже по грехам нашим воздал есть нам. Яко по высоте небесней от земли утвердил есть Господь милость свою на боящихся Его. Велико стоят востоцы от запада, удалил есть от нас беззакония наша. Яко же щедрит Отец Сыны, ущедри Господь боящихся Его. Яко той позна создание наше, помяну, яко перстись мы. Человек, яко трава дни Его, яко цвет сильный, тако цветет. Яко дух пройди в нем и не будет, и не познает тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынях сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творития. Господь на небеси уготовил престол свой, и царство Его всеми обладает. Благословите Господа все ангели Его, синей крепостью, творящие Слово Его, услышите глас словес Его. Благословите Господа все силы Его,